9 декабря вся наша страна отмечает День Героев Отечества. В эти дни мы чествуем героев России, Советского Союза, кавалеров орденов Славы и ордена Святого Георгия, воинов российской армии, которые защищают целостность и единство нашей страны. День Героев Отечества – это продолжение исторических традиций, сохранение памяти о том, какие подвиги были совершены героями нашей страны. Внимание! Звучит гимн Российской Федерации. Внимание! Звучит гимн Республики Бурятия. Для слов приветствия на сцену приглашается глава Республики Бурятия, председатель правительства Республики Бурятия Алексей Самбуевич Циденов. Председатель Народного хурала Республики Бурятия Владимир Анатольевич Павлов. Главный федеральный инспектор в Республике Бурятия Сергей Александрович Ромахин. Временно исполняющий обязанности заместителя командующего 36-й общевойсковой армией подполковник Юрий Владимирович Леонович. Временно исполняющий обязанности командира 11-й отдельной гвардейской десантно-штурмовой бригады гвардии подполковник Виталий Александрович Ласков. Руководитель филиала фонда поддержки участников специальной военной операции «Защитники Отечества» по Республике Бурятия Илья Николаевич Михалев. Дорогие земляки, всех сегодня приветствую. Сегодня особенный день. Мы чествуем наших героев, всех тех, кто своей доблестной службой, доблестным трудом, своей жизнью встает в пример для всех нас. Сегодня непростое время. Сегодня время вызова, перед которым стоит вся наша страна, стоим все мы с вами. Сегодня решается судьба мира. Как бы это ни звучало, сегодня решается судьба всего мира. Идет столкновение ценностей, столкновение культур, столкновение цивилизаций.
по-настоящему идет столкновение добра и зла. Эту войну, которая сегодня происходит на земле Украины, враг готовил давно. Враг сильный, умный, абсолютно беспринципный, коварный. Соединенные Штаты воюют всю свою историю. За все время существования Соединенных Штатов Америки они не воевали всего несколько лет. Вся экономика, вся политика у них основана на войне. И войне чужими руками на чужой территории. И так они готовили Украину. За 30 лет полностью перевернули историю, перевернули души людей, перевоспитали молодежь, белое назвали черным. И в итоге два братских народа, вернее, по сути, вообще один народ, сегодня в такой сложной ситуации. И только наши герои, наши ребята, наши мужчины стоят на защите нашего будущего, будущего нашей страны, нас с вами, наших людей, наших детей, наших потомков. И если мы такие слова еще несколько лет назад говорили на уроках истории в школе, то сейчас эти слова обрели тяжелый смысл, совсем другой, абсолютно реалистичный, не как уроки истории, а как уроки нашего настоящего, с тем, чем мы сегодня живем. Я хочу искренне поблагодарить тех, кто сегодня здесь в зале, родителей, жен, вдов, детей, наших ушедших героев. Наши ребята, многие являются героями России, многие заслужили ордена. Но мы знаем, что наши ребята геройские те, кто не получил никаких наград. Потому что очень много подвигов, которые они совершили, которых не видно. Я регулярно общаюсь с нашими ребятами, с ранеными, со всеми. И слышу истории, которые достойны, каждый из которых достойны геройской звезды. Когда прикрывают собой отступающих, когда вызывают ребята огонь на себя, когда сами раненые вытаскивают своих раненых товарищей. И много таких историй. И только такое личное геройство, личное мужество, личная стойкость позволяет нам победить и позволяет нам обеспечить будущее и настоящее нашей страны. Поэтому, дорогие близкие, родственники, низкий вам искренний поклон. Мы всем, чем можем, помогаем. Мы не стоим в стороне. Республика всеми своими возможностями поддерживает наших ребят, чтобы они быстрее смогли победить. Больше из них сохранили жизнь, здоровье, вернулись домой. Но, к сожалению, есть уже те, кто не вернулся. И мы готовы и будем оказывать помощь близким. Я знаю, что есть вопросы, но мы будем работать, чтобы всем помочь, чтобы никто не был забыт. И эти уроки были сегодня, завтра, чтобы наши дети их знали, равнялись на наших героев, на всех наших ребят. И чтобы в будущем мы могли быть уверены, что и наши сегодняшние дети, и будущие поколения также стойко будут стоять на защите нашей Родины, на защите нашего народа. И ни один враг не придет на нашу землю безнаказанно. Каждый, кто придет к нам с мечом, от меча и погибнет. С праздником! Владимир Анатольевич Павлов. Уважаемый глава Республики Бурятия Алексей Самбуевич, уважаемые земляки, друзья, я от имени своих коллег, депутатов Народного Урала Республики Бурятия, поздравляю вас с Днем Героев Отечества. Ежегодно 9 декабря вся страна отмечает этот значимый
праздник. И мы в очередной раз отдаем дань уважения, почитания и чествуем наших героев, удостоенных высокими наградами нашей Родины, героев Советского Союза, героев России, удостоенных орденом Святого Георгия, орденом Славы, тех, кто сегодня принимает участие с оружием в руках в специальной военной операции, прославляет российское оружие, прославляет российскую армию, защищает нашу Родину, защищает интересы нашей Родины, борется с нацизмом. Тех, кто героическим трудом, самоотверженным трудом укрепляет экономическую мощь нашей России. Наша страна имеет славную, легендарную историю. Много ярких страниц героизма. И одной из ярких страниц и примеров, и это вошло прочно в историю и не забывается, мы всегда 9 мая отмечаем, это участие в Великой Отечественной войны, когда был проявлен массовый героизм советского народа, многонационального народа, массовый героизм на фронтах, массовый героизм в тылу, которые обеспечивали все для фронта, все для победы. И после завершения войны трудовой героизм позволил в кратчайшие сроки восстановить многие тысячи разрушенных городов, населенных пунктов, заводов, фабрик. Вообще была экономика разрушена. И это был такой героизм, который был примером не только всему населению Советского Союза, нашей страны, но и всему миру. В короткий срок страна стала из руин и стала одной самой ведущей страной на политическом олимпе мира. Это прописано в истории. Этим мы сегодня руководствуемся, воспитывая нашу молодежь, и мы эту работу будем всегда делать. Сегодня мы гордимся нашими участниками специальной военной операции, которые с тысячами других россиян отвагу, героизм проявляют. Они знают, за что они воюют. За своих родителей, защищают своих родителей, защищают свою землю, следуют примеру своих предшественников, участников Великой Отечественной войны, отцов, дедов, прадедов. И это история патриотизма. И в нашей стране это как единый кулак, который разобьет любого врага. Сегодня у нас молодежь следует этому примеру. Сегодня у нас много проводится патриотических акций. И вот недавно мы в Народном хурале на сессии, это было 16 ноября, вручили 6 подросткам, ученикам школ медали Совета Федерации. За что вручили? Вручили за их подвиг, за их героизм. Они учась в 6, 7 классе, и даже не в 11, а подростки спасли людей, тонущих, спасли людей из пожара. И это в практике Совета Федерации, в нашей практике, практике субъектов, награждать вот за такие подвиги. Это тоже герои. А по сути, вот у нашего народа у всех героический потенциал, у всех есть. И в этом зале у всех есть. При определенных ситуациях каждый в этом зале точно совершит героический поступок. Мы в этом не сомневаемся. В этом сила России, в этом сила нашей Родины. И эту силу никому не победить. С праздником! К микрофону приглашается Сергей Александрович Ромахин. Здравствуйте, уважаемые жители Республики Бурятия, дорогие соотечественники. От имени заместителя председателя правительства Российской Федерации, полномочного представителя президента России в Дальневосточном федеральном округе Юрия Петровича Трутнева, от имени руководителей и сотрудников федеральных органов нашей республики, от себя лично сердечно поздравляю всех с праздником Днем Героя Отечества. Мы сегодня с гордостью, с глубокой памятью в голове и в сердце вспоминаем всех героев нашего Отечества.
всех веков. Россия всегда рождала героев. И в трудные годы героями становилось очень большое количество людей. Это как раз свидетельствует о том, что потенциал в народе такой великий, и в серьезные, очень опасные времена этот потенциал рождает героев. И так было во все времена. Сегодня мы с глубочайшей благодарностью вспоминаем наших героев, которые сейчас не с нами. Вечная им память. Мы выражаем глубочайшую благодарность тем нашим героям и тем нашим воинам, которые сейчас в строю с оружием в руках защищают нашу мирную жизнь. Возможность вот так собираться, видеть друг друга, радоваться друг другу, воспитывать наших детей, строить экономику, развиваться и делать все для приближения нашей победы. Я вот задаю себе вопрос, достоин ли я этих героев, которые сейчас воюют, достоин ли я тех, кто погиб? И что я должен делать для того, чтобы быть достойным их? Как я должен работать? Как я должен относиться к своим близким, ко всем людям? Вот мне кажется, давайте как можно чаще будем задавать себе этот вопрос. И от этого мы станем еще более сплоченными, по-настоящему сплоченными. Мы уже продемонстрировали свою сплоченность. И Республика Бурятия здесь очень яркий пример. Мы действительно вместе. И сейчас мы еще ближе стали друг к другу. И так во всей России. И скоро у нас будет событие в марте следующего года, когда мы еще раз покажем свою сплоченность, настоящую сплоченность. Давайте это сделаем. Давайте сплотимся. С праздником, дорогие друзья! Микрофон приглашается Юрий Владимирович Леонопич. Уважаемый Алексей Самбуевич, уважаемые гости, друзья, здравствуйте. В жизни каждого человека есть место для подвига. Сегодня мы чествуем героев, тех, кто своими поступками, вопреки всем трудностям, сохранил жизнь товарища, обеспечил незыблемое государственное устройство. В этот день мы не только отдаем день памяти героическим предкам, но и чествуем ныне живущих. С 2007 года, 9 декабря, в России отмечают как праздник День Героев Отечества. Этот праздник корнями уходит далеко в историю. Когда-то его отмечали как День георгиевских кавалеров. Орденом святого великомученика Георгия Победоносца награждались лучшие из лучших. Воины, отличившиеся на полях сражений своим мужеством и личной храбростью. Их имена для потомков увековечены в Георгиевском зале Кремля. Наш народ всегда гордился своими защитниками, их воинским искусством, доблестью, блестящими победами. Герои Бородина, Сталинграда и многих других легендарных битв и сражений стояли насмерть за родную землю и не раз в истории своим упорством, мужеством, силом и духом и героизмом решали судьбу России. Хочу, чтобы этот день имел особый смысл для каждого, кто помнит нашу историю и считает себя патриотом своей Родины. Защита Отечества на Руси всегда рассматривалась как основа духовного и морально-нравственного воспитания русских воинов. И сегодня я безмерно рад, что возрождена традиция чтить своих героев. Героев России, героев Советского Союза, кавалеров Ордена Славы, Красной Звезды и Мужества. Отрадно видеть среди присутствующих не только старшее поколение, но и молодых людей, у которых впереди еще целая жизнь. Считаю, что преемственность поколений, передача традиций нашим детям, любви к своей Родине, истории должны быть основополагающим в воспитании. В связи с этим хочу искренне выразить слова благодарности правительству Республики Бурятия в главе лице Цыденова Алексея Самбуевича за огромный вклад в развитие патриотического движения в нашем регионе, за поддержку военнослужащих и членов их семей, выполняющих задачи специальной военной операции на территории Украины. Уверен, что ни одно имя нашего героя никогда не будет забыто, а в памяти поколения навсегда будет гордость за непобедимого российского солдата. Желаю вам здоровья и долголетия, счастья в семьях, твердости духа и мирного неба, Николай. С праздником. Спасибо. К микрофону приглашается Виталий Александрович Ласков. Уважаемый Алексей Самбуевич, уважаемые друзья, поздравляю вас всех с Днем Героев Отечества. В этот день мы отдаем дань глубокого уважения людям, которые в разные времена и эпохи мужества вставали на защиту нашей страны. Не жалея себя, они надежно оберегали рубежи нашей Родины, спасали жизни соотечественников, совершали героические поступки ради свободы и процветания России. Сегодня мы чествуем наших сограждан,
проявивших мужество и героизм на фронтах Великой Отечественной войны в ходе военных конфликтов последних десятилетий. Сейчас история кует новых героев. Это солдаты и офицеры, для которых патриотизм не просто слово. Они с честью выполняют свой боевой долг в ходе специальной военной операции, защищают интересы нашей страны, не жалея своей жизни и здоровья. Жизнь этих людей достойный пример для подражания, для воспитания новых поколений в духе преданной Отечеству, любви к своей Родине. Пусть на нашей земле всегда будет мир и спокойствие. Счастья всем и благополучия. Победа будет за нами. С праздником вас! Днем Героев! Микрофон возвращается Илья Николаевич Михалев. Уважаемый Алексей Самбуевич, дорогие земляки, у нашей страны славная история. У нас очень много как названных, так и неназванных героев. И вот уже 16-й год вновь празднуется День Героев Отечества. И последние 2 года он имеет особое значение для нашей страны. Наши ребята, которые сейчас находятся за ленточкой, они не понаслышке знают, и для них непростое слово «отечество». Это их родина, это их малая родина, это их личное. И поэтому сегодня нам нужно с вами соответствовать нашим землякам, которые сейчас защищают наши с вами интересы. С праздником! Мы начинаем церемонию вручения государственных и общественных наград. Указом президента Российской Федерации за номером 124-342 от 24 апреля 2023 года за проявленную храбрость орденом мужества награждается Тумуры Баир Тумурович посмертно. Баир Тумурович погиб при выполнении боевого задания 28 мая 2023 года. Награда передается супруге Баира Тумуровича Дариме Ташидаржиевне Санжилевой. Медалью общественного признания «Отец солдата» за воспитание защитника Отечества награждается Харламов Владимир Павлович. Сын Харламов Александр Владимирович удостоен Георгиевского креста 4-й степени Ордена Мужества посмертно. Медаль общественного признания «Отец солдата» является наградой Всероссийского общественного движения «Отцы России». Медалью награждаются мужчины, несущие сыновья, проявили мужество, отвагу, самоотверженность или героизм при выполнении боевого задания в ходе специальной военной операции. Награждается Ветошников Михаил Георгиевич. Сын Ветошников Алексей Михайлович удостоен Ордена Мужества посмертно. Награду получает супруга Михаила Георгиевича Наталья Михайловна. Сегодня награда вручается Дульскому Александру Валерьевичу. Сын Дульский Дмитрий Александрович удостоен Ордена Мужества посмертно. Награда вручается Цыбденову Александру Довожаповичу. Сын Цыбденов Дмитрий Александрович удостоен Ордена Мужества посмертно.
Сегодня мы говорим благодарность и приглашаем на эту сцену Дамдинова Дашидандока Циденовича, сын гвардии сержант Дамдинов Баир Дашидандокович, удостоен медали за укрепление боевого сотрудничества в 2014 году, ордена Мужества посмертно. Внимание! В честь воинов, героически отдавших свою жизнь за Отечество, объявляется минута молчания. Медалью общественного признания «Отец солдата за воспитание защитника Отечества» награждается Арефьев Владимир Ильич, сын Арефьев Иван Владимирович, удостоен ордена за военные заслуги, медали ордена за заслуги перед Отечеством второй степени с мечами, медали Суворова, медали за боевые отличия. Иван Владимирович в настоящий момент продолжает участвовать в боевых действиях в зоне специальной военной операции. Медалью отечественного признания Уважаемый Алексей Сабуевич, все присутствующие в зале, я вас поздравляю с праздником Дня Отечества. И хочу сказать так, мы вообще пришли в этот мир не по своей воле, вы все согласны со мной. Но мы счастливы тем, что мы родились на земле под названием Россия. Наша территория самая огромная в мире. В нашей земле зарыта вся таблица Менделеева. И это, конечно, не нравится странам Запада во главе с Соединенными Штатами Америки. Они скрежетают зубами, там, выражают ненависть, проклятие и так далее. Поэтому нам приходится защищаться, воевать и защищаться. Поэтому специальная военная операция, вы знаете, нас вчера вручили 14-ю звезду героя нашего земляку. Жаль, конечно, не всем удалось получить их из рук президента, поэтому тем, кому не удалось, вечная память. Мой сын тоже находится там с самого начала операции, поэтому у меня гордость возникает за то, что я преклоняюсь перед всеми воинами, земляками, которые находятся там, которые, не жалея своей жизни и крови, защищают нашу независимость. Вчера также наш главнокомандующий Владимир Владимирович Путин принял решение баллотироваться в президенты России. Я думаю, наша задача поддержать его в этом решении. Слава героям Отечества! Победа будет за нами. Спасибо, Владимир Ильич. Медалью общественного признания награждается Романенко Алексей Валентинович, сын Романенко Александр Алексеевич, лейтенант, удостоен медали за отвагу. Александр Алексеевич в настоящий момент продолжает участвовать в боях в зоне специальной военной операции.
общественного признания «Отец солдата» за воспитание защитника Отечества и личный пример награждается Галданов Артур Борисович, сын Галданов Салгун Артурович. В настоящий момент отец и сын находятся в зоне специальной военной операции. Медаль получает Галданова Алена Ангалановна, супруга Артура Борисовича. Мы благодарим наших почетных гостей, приглашаем вас в зал. Присаживайтесь, дорогие земляки. Я вот тоже хотел два слова сказать про нашего президента. Да, действительно, вчера Владимир Владимирович подтвердил о том, что пойдет на новый президентский срок. Мы все поддерживаем нашего президента и пойдем на выборы. Но я бы хотел сказать, как мы пойдем на выборы. Мы не сомневаемся, что он победит. Но важно еще и то, как он победит. Сколько людей придет, сколько поддержит. Потому что сейчас очень важно показать всему западному злобному миру наше единство и нашу сплоченность. Вы видите, что они колеблются. Там уже они деньги считают, уже много-мало, поддерживают Украину, не поддерживают, все у них там. Началась уже внутренняя грязнявка. Если мы покажем, что наша страна едина вся, что мы все вместе, что если все как один пришли и сплотились вокруг президента и поддержали, то у этого западного мира не останется никаких сомнений о том, что все их усилия напрасны. Они умеют считать свои деньги, они поймут, что любая поддержка СВО, поддержка Украины, накачка оружия, поддержка этих нацистов, которых они там вырастили, это бессмысленная трата. Поскольку чем больше они нас провоцируют, тем плотнее и единее мы становимся. И вот важно не просто, чтобы президент победил, а как он победил. Что все люди, все мы вместе встали и сплотились и поддержали. И это самый яркий, самый четкий сигнал всем недругам о том, что нас не победить, и любые провокации настолько усиливают и сплачивают. И надо быстрее закончиться и СВО, и все остальное. И не будет никакого желания строить нам козни, будет мир и будет нормальная жизнь. Поэтому, уважаемые земляки, я призываю всех сплотиться и не просто поддержать президента, а поддержать всем миром, всем до единого. Это будет самый ясный знак и сигнал всем нашим врагам, чтобы они заткнулись. Спасибо. Спасибо, Алексей Самбуевич, спасибо, наши дорогие почетные гости. Мы приглашаем вас в зрительный зал. На протяжении всей истории России, начиная с войны 812 года, наши воины проявляли доблесть и храбрость на полях сражений. Наше Отечество богато героями. Кому еще на земле выпало столь много суровых испытаний? Кто еще пролил столько крови за свою свободу? Героизм и мужество, самопожертвование были и остаются отличительной чертой солдатов России. В годы Великой Отечественной войны они смело шли в бой на земле, на воде и в воздухе, отдавали свои жизни ради мирного неба над Россией, во имя будущих поколений. В самые трудные минуты личная доблесть даже ценой гибели воина нередко решала исход боя. Россия – страна героев. Ведь в нашей истории столько героев Отечества, которыми мы гордимся, сколько нет ни у одного государства в мире. Имена мужественных и самоотверженных защитников нашей страны золотыми буквами вписаны в историю нашей республики, в историю России. Вечная слава и вечная память героям!
с друзьями фронтовыми пел солдат. Пел солдат, глотая слезы, пел про русские березы, про гори очи, про дом свой отчий пел. Пути солдат. Словно прирос к плечу солдата автомат. Всюду бросал свои взгляды бил солдат. Бил солдат, их под Смоленском бил солдат. По Зелгенском глаз не смыкая, пуль не считая, бил врагов солдат. Шел солдат, слуга отчизны, шел солдат во имя жизни, землю спасая, мир защищая. Шел вперед солдат.
становления Российской Федерации после распада Советского Союза наша страна вновь столкнулась с вызовами, которые требовали незамедлительной военной реакции. Мы все хорошо помним военные операции и борьбу с экстремизмом и терроризмом, где благодаря героическим поступкам военнослужащих российской армии удалось остановить кровопролитие, подавить распространение терроризма за рубежом и на территории России. Во все времена герои Отечества отважно сражались за свою родину. И сегодня, столкнувшись с вызовами современных реалий, наши бойцы уверенно и стойко бьются за наше будущее, как и в 40-х годах, уничтожая нацистские формирования, освобождая Украину от губительного влияния стран западной коалиции нацистской пропаганды. Пусть же имена героев, павших и живых, вершивших бессмертные подвиги в далекие годы и в операциях наших дней, убеленных сединой и совсем юных, всегда согревают наши сердца. В этой преемственности традиций мужества и патриотизма наша гордость и наша сила. Для вас выступает командир разведывательной роты, участник специальной военной операции Андрей Косаченко и солист Бурятской государственной филармонии Тимур Болотов.
Сегодня Донбасс – это уже неотъемлемая часть нашей страны. Исконно русские земли вернулись в родную гавань, как когда-то это произошло с Республикой Крым и Севастополем в марте 2014 года. Но даже сейчас жителям Донбасса приходится отчаянно противостоять хунте, терроризирующей мирное население, устраивающей теракты и диверсии. Уже на протяжении 8 лет героически сопротивляются натиску врага доблестные защитники Донбасса, гордо неся свое имя, память и историю предков, защитников нашего Отечества. У нас самая красивая, самая добрая Родина. Так уж повелось в истории, что злоба и коварство, зависть и ненависть недругов требуют держать порох сухим. Буйная головушка с позывным Дубравушка, после боя думушки загрустила матушке, провожала, плакала, образок в ладонь клала, на шнурочки оберег, от беды его сберег, на шнурочки оберег, от беды его сберег. Из Луганска на Донецк ехал раненый боец, он приехал так невесты, сквозь которой по вине от обиды до беды, распроклятой той войны, а ему намного надо мира, хлеба да любви, а ему намного
земле вода любви. Испокон веков за спиной героя-воина стоит надежная опора, его семья. Мать, провожая своего сына, старается потихоньку положить в вещмешок что-то из теплых вещей. Отец крепко жмет руку, а жена на прощание скажет: «Береги себя, родной». Обняв детей, солдат уходит, чтобы вернуться. Он знает, что любовь и вера родных защитит в бою и поможет выжить. Ольга Васюкова, которая сейчас выйдет на нашу сцену, супруга действующего бойца специальной военной операции. Она, как и все жены солдат, сегодня верит и ждет своего героя. Возвращайтесь домой, мальчики. Тяжело в душе опустевший дом, на столе лежит семейный старый наш альбом. В мыслях я с тобой, за тобой иду, по всем дорогам вместе мы, а наяву ты в бою, а я жду. Возвращайтесь домой, мальчики, дома ждут и за вас все молятся, просят помощи у всех ангелов, уберечь, сохранить и вернуть домой. Возвращайтесь домой, милые, сердце сильно щемит за вас, любимые, вы защитники нашей Родины. И пусть хранит вас Господь. Фото давних лет выцвела почти, гимнастерка, светлый взгляд, медали на груди. Много лет прошло, вспоминаю я, с победы дед вернулся в дом, знаю, он был бы горд за тебя. Возвращайтесь домой, мальчики, мы вас ждем, мы за вас все молимся, просим помощи у всех ангелов, уберечь, сохранить и вернуть домой. Возвращайтесь домой, милые, мы вас любим, ждем, любимые, вы защитники нашей Родины, и пусть хранит вас Господь. Возвращайтесь домой, мальчики. Дома ждут и за вас все молятся. Просят помощи у всех ангелов, уберечь, сохранить и вернуть домой. Возвращайтесь домой, милые, силы духа вам всем, любимые, вы защитники нашей Родины, и да хранит вас Господь. Да хранит вас Господь. Ольга Васюкова
О подвиге Алдара Цидинжапова знают не только его родная Бурятия, но и вся Россия. 24 сентября 2010 года на корабле, когда весь экипаж эсминца в количестве почти 300 человек находился на борту и готовился к боевому походу из Фокина на Камчатку, начался пожар в машинном отделении. Алдар Цидинжапов, не сомневаясь ни секунды, бросился тушить пламя, не думая о собственной безопасности, но с мыслью о спасении экипажа эсминца. Потушив пожар и самостоятельно выбравшись из машинного отделения, Алдар с множественными ожогами был доставлен в госпиталь Владивостока. Так Алдар спас почти 300 человек экипажа и боевой корабль от разрушения, которые могли стать причиной его полного уничтожения. К сожалению, через 4 дня после трагедии героя не стало. До конца службы ему оставалось 4 недели. Указом президента Российской Федерации за номером 1431 от 16 ноября 2010 года Алдару Цидинжапову посмертно присвоено звание Герой России. Пусть светлая память об Алдаре и его подвиге вечно живет в наших сердцах. Стоим у памятника герою, Алдар все смотрит на восток, где милый сердцу каждого матроса стоит морской оплот Владивосток, где ходит по морям эсминец быстрый, плывут дельфины рядом по волнам. Спешит домой подлодка к берегам, уходят на задание эсминцы. Спешит домой подлодка к берегам. Не суждено обернуться, но струсил, сбежал. Смотри, когда ты согнена стихией, за такой неравный бой вступал достойный сын бурятского народа, любимый сын родной степной Аки. Герой России, мы тобой гордимся, не зря тебя Алдаром нарекли. Герой России, мы тобой гордимся, не зря тебя Алдаром нарекли. Теперь приходят поклониться, спасибо тихо говорят. За сильный смелый дух и за отвагу, за то, что спас своих ребят, за детский смех и матерей улыбки, за добрый день с рассветом у реки, за то, что роли твой эсминец быстрый, штормам, ветрам и бурям вопреки. За то, что ходит твой эсминец быстрый, и славный подвиг помнят моряки. Воспитание сыновей, которые выросли настоящими мужчинами, заслуга отцов. Отец
– это надежное плечо, друг, наставник, который, правильно воспитывая сына, воспитывает героя. И такими отцами гордится наша республика. Наша страна, ведь их у нас очень много. В фойе театра для вас, уважаемые гости, сегодня представлены фотовыставки «Бессмертный полк», Дома дружбы народов, Бурятии и «Отец героя». «Отец героя» – уникальный проект. Впервые в стране представлены филиалом Государственного фонда поддержки специальной военной операции «Защитники Отечества». Проект уделяет внимание папам-мужчинам, отдавшим жизнь, отстаивая интересы своей страны, защищая тех, кто нуждается в защите. Благодаря проекту жители страны могут узнать о героях, отдавших жизнь из уст отцов в рассказах и мини-фильмах, над которыми сейчас активно трудится фонд «Защитники Отечества». Уважаемые папы наших героев, спасибо вам за ваших детей, верных сынов нашего Отечества. Сегодня до зари встану, по широкому пройду полю, что-то с памятью моей стало, все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам впалых, для вселенной 20 лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим: я вернусь, мама. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Обещает быть весна долгой, ждет отборного зерна пашня. И живу я на земле доброй за себя и за того парня. Я от тяжести такой горблюсь, но иначе жить нельзя, если все зовет меня его голос, все звучит во мне его песня, а степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет
грохочет над полночью, то ли гроза, то ли это прошедшие войны. И рады, и удивляют многие вещи, о которых мы раньше говорили как о каких-то вещах формального характера. А оказывается, они являются неформальными и очень важными. Вот я, если вы видели, наверняка я здесь встречался с ребятами, которые воевали на одном из участков, и где, к сожалению, сразу из 6 человек 2 погибли, а 3 получили ранения. Фактически воевал только командир подразделения. Ну, как они все воевали, но он реально отражал нападение противника. Он стрелял, он бросал гранаты, а раненые товарищи ему заряжали магазин и давали гранаты. Все они родом, все они выходцы из Бурятии. Один человек был, он был более серьезно ранен, он был на видеосвязи в госпитале, а 3 были в Кремле. И в конце разговора, уже не было никаких камер, ничего, я тоже выразил слова благодарности и сказал: ребята, вам большое спасибо за ваше мужество, за героизм. Они говорят, первое, что мне сказали: у нас таких много. И вот такие. Не стали там, как у нас в народе говорят, жабры раздувать, мы вот такие герои. Нет. Очень скромно все. Первое. А второе. Он говорит, мы не чувствовали героизма, мы просто воевали, делали свою работу. Я говорю, все-таки вы молодцы, вы никуда не побежали. Один из них, все из Бурятии, со мной встречались русские люди, по национальности русские. Я говорю, молодцы, не побежали. И один из них мне говорит, куда не побежали? Причем искренне так удивился. Я говорю, не побежали, не отступили, противник не побежал. И вдруг у меня на полном серьезе, без всякой иронии, вот я хочу это подчеркнуть, без всякой иронии, говорит, буряты не бегут. Русский человек, то есть есть нечто, что объединяет наш народ в единое целое. И это, наверное, самая главная гарантия всех наших побед. Буяниха, оранивни, пати все
Кстати, буряты обладают тонким чувством юмора и вполне склонны к самоиронии. Вот музыкальный номер с передовой СВО, как шутливый ответ дразнилка папе Франциску, сидя на патронном ящике. Там в конце и по-бурятски цитата из самой популярной песни про малую родину, где песни кукушки, приглашая, зовет. Мы жесткие ребята, у нас нет проблем, потому что мы буряты, передай это всем. Мы агинские, узердынские, бургузин и волга, кяхта, джигата, мы не голова, за Бурятию идем, мы не носим шаровар, в юртах не живем, мы существуем здраво, движение создаем, по жизни направо и любого уберем, убьем, набьем, забьем, перебьем, все жесткое, посмотри-ка на меня, все жесткое, посмотри-ка на себя, жесткая одежда, жесткий волос, жесткие лица, жесткий голос, Чигирап, Аля, духом, дунули нога. А мы бурятский нэк, мы читаем рэп, тузабет, жеу, рэу, гэс, лэк, мы не нюхаем розы, но мы любим шипы, едим горячие позы, как и ты, еса, а тебе дым, тебе дым.
бойца оценила вся Россия. Он доказал, что даже в тяжелейших условиях творить значит жить. Заряжать энергией жизни своих боевых товарищей. Большая удача для нас видеть героя видео, которое вы видели буквально несколько минут назад, сегодня на нашем концерте. Итак, для вас выступает ветеран боевых действий, действующий участник специальной военной операции Андрей Чулков с композицией собственного сочинения «Все это война». Пыльные дороги, гремучие машины, ночные тревоги и смерть без причины. Ай, все это война. Взрывы и крики, усталые лица будут ночами не раз еще сниться. Все это война. Война заставит посмотреть прямо смерти в лицо и улыбаться. Война научит всех никогда не сдаваться. И каждый достоин жить без этих войн. И каждый достоин называться воин. Печенье, галеты, сырою водою, узкие окопы, сырою землею. Ай, все это война. Каша без соли, холодные ночи, потная одежда и ты грязный очень. Все это война. Война заставит посмотреть прямо смерти в лицо и улыбаться. Война научит всех никогда не сдаваться. И каждый достоин жить без этих войн. И каждый достоин называться воин. Мысли о доме, надеяться, верить, что победим без единой потери. Ай, все это война. Близких обнимем, тепло и уютно. И, наконец, скажем доброе утро вам. Все это война. Война заставит посмотреть прямо смерти в лицо и улыбаться. Война научит всех никогда не сдаваться. И каждый достоин жить без этих войн. И каждый достоин называться воин. И каждый достоин называться воин. Андрей Чулков и народный артист Республики Бурятия Сергей Гордичук.
темноте, и Богу была названа цена. Прогнулись все и братья во Христе, прогнулось все, но не моя страна. Был урожайным высокосный год, и кровью смерть была пьяным пьяна. От туч свинцов выгнулся небосвод, прогнулось все, но не моя страна. Полнеба пламя, полнеба смог, да возобновит с нами Бог. Полнеба пламя, полнеба смог, Россия с нами Бог. Здесь памяти не предали отцов, здесь не отдали дедовской земли. Какой ценою не отыщешь слов, здесь за отчизну жизни берегли. И снова сила русская в руках, и жизнь и смерть за родину красна. Стоит и держит небосвод века, моя непокоренная страна. Полнеба пламя, полнеба смог, да возобновит с нами Бог. Полнеба пламя, полнеба смог, Россия с нами Бог. Пусть суждено погибнуть на кресте, но на колени не поставит нас. В кровавом боюшке один за всех стоит и держит небосвод Донбасс. Полнеба пламя, полнеба смог, да возобновит с нами Бог. Полнеба пламя, полнеба смог, Россия с нами Бог. Полнеба пламя, полнеба смог, Москва возобновит с нами Бог. Полнеба пламя, полнеба смог, Россия с нами Бог. Как вы уже успели заметить, сегодня в нашем концерте принимают участие вместе с артистами талантливые участники специальной военной операции. Сейчас на эту сцену выйдет боец, поэзия которого проникает глубоко в сердце каждого читателя и слушателя. Ведь его строки, которые ложатся на тетрадь из-под пера бойца, это не выдуманная история, а реальность. То, чем живет, и то, о чем думает наш герой. Здравствуйте, дорогие земляки! Сегодня военнослужащие из Бурятии с честью, доблестно и самоотверженно выполняют поставленные перед ними боевые задачи. Так было всегда, так есть сейчас, так будет и впредь. А я, с вашего разрешения, прочту стихотворение. Россия, матушка, проснись, вернись к своим святым истокам, не расслабляйся, соберись, напомни о своих потомках, о тех, кто жизни не щадя, за каждый дюйм земли сражался, о тех, кто так любил тебя, кто жил тобой и наслаждался. Восстаньте, гордые сыны, и сокрушите всех ублюдков, нацистов, дрявые полки. Вы закатайте в грунт по юбку. Проснись, восстань, наш богатырь, джигит, батыр и просто воин. Прерви их сатанинский пир, ведь ты на многое способен. Идет чума и не щадит ни женщин, ни детей, ни предков. Фашистам ты не объяснишь про совесть, честь и память предков. Россия, мать, а плод один. Лишь на тебя надежда в мире. Солдат наш верный победит. Ведь с нами Бог, любовь и сила. И кто бы что ни говорил, и как бы враг не лгал паршиво, мы не дадим стереть наш мир. Ублюдкам это не под силу. Спасибо. Враг будет разбит,
Победа будет за нами. Моя страна, моя судьба, моя мечта, моя война, моя любовь, моя весна и я стена. Отчизны сын, страны солдат, так было 100 веков назад. За друга друг, за брата брат, мир этим свят. И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наших душ и сердец костры, как во тьме маяк. Я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры, тревоги, неверия, царства. В этом бою я строю, я верю в правду свою и поднимаю свой флаг моего государства. Я поднимаю свой флаг моего государства. Здесь 100 дорог, моя земля, моя Москва, звезда Кремля. Здесь кровь отцов хранят поля и кровь моя. И это то, что я отдам во славу жизни сыновьям. Победы веры, добрый знак, российский стяг. И я снова делаю шаг, и я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры, тревог и неверия, царства. В этом бою я стою, я верю в правду свою и поднимаю свой флаг моего государства. Я поднимаю свой флаг моего государства. И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наших душ и сердец костры, как во тьме маяк. Мы снова делаем шаг, мы поднимаем наш флаг. Сквозь злые ветры, тревог и неверия, царства. В этом бою и в строю мы верим в правду свою и поднимаем наш флаг своего государства. Мы поднимаем наш флаг своего государства. Мы всегда будем помнить о подвигах наших воинов, о том, какой ценой достается победа. Память – это дань уважения нашим героям. Пройдут годы,
Пролетят столетия, но герои останутся с нами.